Всем добрый вечер, ребята, всем хорошего настроения. Извините меня за то, что так долго книжек не было, но это было по семейным обстоятельствам. И сегодня мы с вами почитаем книжку, и она будет без картинок, поэтому сейчас я передаю привет. Значит, Ане, Соне, девочки, привет, Ксюше. Ксюше тоже привет. И также всем подписчикам и подписчикам книжки на дома ВКонтакте. И также всем тем людям, кто подписан на меня на YouTube. Делитесь роликами, рассказывайте друзьям, подписывайтесь на канал. У нас интересно. Сказка, солдат и царь в лесу. В некотором царстве, в некотором государстве жил-был мужик. У него было два сына. Пришла солдат, солдатчина, и взяли старшего сына рекрут, рекруты служил он государю верою и правдой. До такого счастливого, что в несколько лет дослужился до генеральского чина. В это самое время объявили новый набор, и пал жребий на его младшего брата. Забрели ему, блин, ему и случилось так, что он попал в тот самый пункт, в котором брат его был генералом, солдат признал, был генералом, да куды тот он ничего, ничего, его начисто отказался. Я тебя не знаю, и ты меня не выдавай. Раз, раз, как, раз как-то стоял солдат на часах почтового ящика возле генеральской квартиры. У того генерала был большой званый обед. И наехало к нему много офицеров, и бар видит солдат,
что к нему веселая, а веселее нет ничего. И слился и залился, извините, горькими слезами. Стал его спрашивать: Госта, послушай, служивый, что плачь, как мне не плакать? Мой родной брат гуляет. Да, веселиться, про меня не вспоминай. Гости рассказали про то генерала, а генерал рассердился, что вы ему врете. Здорово врет. Приказал сменить его, сменить его часов и дать ему 300 баллов, чтобы не сумел в родную причитается. Обидно показалось. Это солдатом нарядился за свою походную одежду и побежал из полка. Долго ли, коротко ли собрался он, такой дикий дремучий лес, что мало кто туда и заказывал, и стал там время коротать ягодами да корнями питаться. Вскоре после того собрался царь и бегал на охоту с большою свитою поскакали они в чисто поле. Раз гонщик собак затрубили трубы и начали тешиться. Вдруг откуда ни возьми взялся, выскочил красивый олень стрелой мимо царь и в реку переплыл на другую сторону и прямо в лес. Царь за ним плыл, скакал, смотрит за ним, из глаз скрылся, охотник далеко на сзади остались, а кругом густой дремучий темный лес. Куда ехать неведомо, ни одной тропинки не видно. До самого вечера
блуждал он и крепко, бьет, попадается ему навстречу бедный солдат. Здравствуй, добрый человек. Куда? Куда попал я? Ты попал в дымный чудес. Помоги мне отсюда выйти. Я тебе помогу. А солдат помог царю выбраться, и царь взял его служить в свои царские палаты. Вот и сказать, вариантов, кто слушал, молодец. И как всегда в эту сказку найдете скринкином доме чуть раньше, а также и на YouTube. Всем хорошего вечера и всем пока.